роту приходят ребята, приносят цветы на могилу солдата. Он выполнил долг перед нашим народом, но как его имя? Откуда он родом? В атаке убит он, погиб в обороне. Могила ни слова о том не проронит, ведь надписи нет, безответна могила. Знать грозный тот час, где не до надписи было. К окрестным старушкам приходят ребята узнать, расспросить их, что было когда-то. Что было? Ой, милый, грохот сраженья. Солдатик остался один в окружении. Один и не сдался фашистскому войску. Геройски сражался и умер геройски. Один одержал поди целую роту. Был молод, черняв, невысокого росту. Попить перед боем в село забегал он. Так сказывал вроде, что родом с Урала. Мы сами сердечного тут схоронили у старой сосны у безымянной могиле. На сельскую почту приходят ребята. Письмо заказное найдет адресата. В столицу доставят его почтальоны, письмо прочитает министр обороны. Вновь списки просмотрят за записью запись, и вот они, имя, фамилия, адрес. И станет в колонну героев несметных, еще один станет посмертно, бессмертно. Старушку с Урала обнимут ребята, сведут ее к сыну, к могиле солдата. Чье светлое имя цветами увито, никто не забыт и ничто не забыто. Заряд! Жаль! Огонь! Заряд! Жаль! Огонь! Заряд! Жаль! Огонь! Остановись! Оружие. Нари, мель! Пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с ребенком дальним летят. Потому так часто и печально. Администрация городского поселения Зеленогорский. Ветеран Великой Отечественной войны, защитник советского Заполярья. Николай Иванович Мокичев. Универсам семья. Кандалакшская теплосеть. Кандалакшская гор электросеть. Пожарная часть по охране поселок Зеленогорский.
Зеленоборская средняя школа номер 6. Зеленоборский филиал Мурманской областной школы Олимпийского резерва по зимним видам спорта. Детский сад номер 32 «Одуванчик». ФКУ «Колония поселения номер 20». Войны. Жители поселка Зеленоборский. Возвращаться к нашей победе, ознаменовавшей торжество жизни над смертью. Никогда не померкнет подвиг солдата, стоявшего насмерть, и подвиг дружника, ковавшего победу. С Днем Победы! День Победы, как он был от нас далек, как костры под душем таял уголек. Были мёрзлы, обгорел бы в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порох о правах, это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Несмыкала наша Родина честь. Дни и ночи между трудною вели, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропав. Это праздник сининою на висках. Это со слезами на глазах. День Победы, День Победы,